Все это пришлось тушить. Пожалел лишний раз, что не купил себе этот огнетушитель портативный. Но у меня была кружка сестры. Она из шмурдяка почему-то вывалилась прям под ноги мне. И этой кружкой я потушил мотоцикл. Вот здесь никак не хотела уняться. Поэтому пришлось разрезать свой, гидропак. Остатками воды, залить. Вот здесь просто что-то хорошо так горело. Ну, мотик в целом спасен. В принципе, все у него нормально. Кроме того, что закапал вот этой хероборой, залили его пеной. И то, что у него жопы нету. Он на ходу. То есть я его сейчас завести смогу, но вот отсюда будет огонь вырываться, будет орать.